السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से Всевышнего Аллаха, в прошлое воскресенье Джалса Салана Ахмадийской мусульманской общины Германии после успешного завершения всех своих программ подошла к концу. Многие люди для подготовки к Джалсе Салана и ее проведения оставляют все свои дела. Сотни волонтеров за несколько дней до начала Джалсы Салана начинают выполнять свои обязанности. И время от начала Джалсы до ее завершения пролетает так быстро, что это кажется одним мгновением. Три дня пролетают как один миг. Многие люди, приезжающие из других стран, наверное, думают, поскольку Джалса Салана в Германии проводится в больших залах и в распоряжении волонтеров есть все необходимое, то в чем заключается работа волонтеров? В то время как, несмотря на наличие всего этого, им приходится совершать дела, которые требуют приложения больших усилий. Несмотря на наличие больших залов для проведения джалсы, им приходится организовать для гостей места временного проживания, приготовление и раздачу пищи и многие другие дела, которые не выполняются внутри этого помещения. Поэтому им приходится устанавливать для этого дополнительные шатры. Также им приходится установить места для сидения и установить аудиосистему. Большую часть этих дел совершают молодые волонтеры, но кроме них в этом принимают участие женская организация и организация Ансаруллах, пожилых членов общины. Затем в дни джалсы организуется приготовление пищи и работа по поддержанию чистоты, парковка, а также система безопасности и проверки. Спутниковый канал МТА, кроме трансляции программ Джалсы Саланы, показывает также и другие интересные программы. Все эти дела совершаются волонтерами, среди которых есть мужчины и женщины, молодые девушки, юноши и дети. Все эти волонтеры достойны благодарности тех, кто принимал участие в Джалсе Салана, и особенно им должны быть благодарны местные участники Джалсы Салана, а также все другие мусульмане Ахмади, живущие по всему миру. Они должны быть благодарны им за то, что Всевышний Аллах посредством них создал возможность людям увидеть программы джалсы, транслируемые каналом МТА. Поэтому все эти волонтеры достойны нашей благодарности. Да вознаградит их Всевышний Аллах.
Я тоже благодарю всех этих волонтеров, которые ради успешного проведения этой джалсы Салана и ради оказания гостеприимства гостям обетованного Мессии мирому, используя все свои способности, обрели возможность служить общине. Пусть Всевышний Аллах дарует им возможность служить общине еще больше, чем раньше. Джалса Салана, с одной стороны, создает средства воспитания, особенно людей, принимающих участие в Джалсе Салана, а также тех, кто смотрит программы MTA по всему миру. С другой стороны, для людей, не являющихся мусульманами Ахмади, гостей, приезжающих на Джалсу, и тех, кто смотрит программы Джалсы по MTA и имеет контакты с мусульманами Ахмади, Джалса становится средством проповедования. Многие мусульмане Ахмади, живущие по всему миру, сообщают, что благодаря Джалсе их связи с этими людьми еще больше укрепились, и для того, чтобы больше узнать об общине, они уделяют ей еще больше внимания. Некоторые мусульмане не Ахмади, принимающие участие в Джалсе, увидев ее высокодуховную атмосферу, приносят обет верности и входят в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Поэтому Джалса Салана приносит много благословений, и это проявляется на Джалсе Салана в любой стране, где она проводится. А теперь я представлю вашему вниманию некоторые события людей, принявших участие в этой Джалсе Салана. Последние 2-3 года на Джалсе Салана в Германии проводится церемония Международного обета верности. В этом году 83 новообращенных мужчины и женщины из 14 стран приняли участие в церемонии Международного обета верности и вошли в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Сердца некоторых из этих людей, давших обет верности, притянулись к Ахмадияту после того, как они увидели программы Джалсы Салана и хорошую нравственность членов общины. И по этой причине они принесли обет верности. Наш гость из Боснии, господин Ибрахимов, сказал: Ахмадият является истиной, и он следует учению священного Корана. Самое большое влияние на меня оказали проповеди и выступления Хузура. Далее он сказал: Хузур дал ответы на мои вопросы, которые принесли мне спокойствие, и мое сердце обрело утешение. Принеся обет верности, я вошел в лоно Ахмадията, и теперь я хочу жить только как последователь халифа обетованного Мессии мир ему, и я желаю обрести приближение к нему. Я влюбился в вашу общину из-за ее усилий во имя любви и мира. Один наш гость, родом из Ирака, по имени господин Риас, сказал: «Я познакомился с Ахмадийской общиной через одного мусульманина Ахмади. После этого я обрел возможность вместе со своей семьей принять участие в 2 собраниях для арабов в Ахмадийском университете. Посредством местного имама общины я получил знания об общине, которые оказались для меня совершенно новыми, и они основываются на истине и оказывают влияние на сердце. Затем я обрел возможность принять участие в Джалсе Салана, и она произвела на меня очень большое впечатление. Меня поразила высокая организованность и чувство служения волонтеров.
В Джалсе Салана принимают участие люди, представляющие разные народы. Но атмосферу братства, царящую на Джалсе Салана, невозможно увидеть нигде в мире. На Джалсе повсюду царит только любовь, и выступление халифа выражает чувство сердца. Затем он сказал: «Я клянусь, что нигде в мире никакое другое течение в исламе не представляет собой такую красивую картину ислама. Поэтому после того, как мы увидели все это своими глазами, мы без малейшего колебания приняли ахмадийский ислам. И когда мы вернулись домой и рассказали своим родственникам, что мы приняли Ахмадият, они сказали: почему вы не рассказывали нам о нем? И почему вы не взяли нас с собой? Услышав все, что вы нам рассказали, мы тоже хотим войти в ахмадийскую общину». Затем еще один друг общины, уважаемый господин Салман, сказал: «Я познакомился с общиной посредством одного мусульманина Ахмади, и на меня оказало сильное впечатление его нравственность, поэтому я постарался больше узнать об общине. И по этой причине я приехал сюда и принял участие в Джалсе Салана. Увидев все, что здесь было, мой внутренний мир изменился. Высокодуховная атмосфера Джалсы произвела на меня очень сильное впечатление. Я никогда в жизни раньше не видел такого организованного большого собрания. Такая нравственность людей, доброе поведение людей и атмосфера любви в наше время не видны нигде, кроме Ахмадията. И увидев все это, я объявляю, что я вхожу в ахмадийскую общину». После этого он принес обет верности. Так что каждый мусульманин Ахмади должен быть примером такой прекрасной нравственности, потому что это тоже является одним из способов проповедования. Затем еще один гость из Боснии по имени Байрон тоже принес обет верности и сказал: «Я впервые принял участие в Джалсе Салана, и во время Джалсы я имел возможность поближе познакомиться с Ахмадиятом. И я больше узнал об общине. Эта община является истинной общиной, установленной на прямом пути. Во время Джалсы, когда я слышал слова халифа времени, я принял решение принести обет верности на его руке, и таким образом я вошел в общину, принеся обет верности. Я считаю себя очень счастливым человеком в связи с тем, что слова халифа времени приблизили меня к нему. И теперь я считаю себя очень счастливым в связи с тем, что я тоже являюсь частью этой общины, и я буду распространять ее благую весть дальше». Затем еще один гость по имени господин Гариф из Бельгии сказал: «Эта Джалса является таким великолепным духовным собранием, что здесь нам кажется, что мы уже давно знаем друг друга. Раньше я принес обет верности посредством письма, и сегодня мое сердце очень быстро бьется из-за восхищения и сильных эмоций, из-за того, что мне не верится, что я принесу обет верности в присутствии халифа времени. И я скажу всем мусульманам, что Ахмадият и является истинным исламом, и чтобы они тоже вошли в ахмадийский ислам. Я помню, что в возрасте 14 лет я слышал от богословов, что придет ожидаемый Махди. И сегодня исполнилось это мое желание, и я все увидел своими глазами. Это означает, что Джалса и ее атмосфера становится способом молчаливого проповедования, и все выступления тоже становятся способом проповедования. И они производят сильное впечатление на сердца людей, поэтому не только наши выступления, но и на практике каждый мусульманин Ахмади должен быть таким, чтобы он оказывал влияние на сердца людей. И это не должно быть только на показ. Каждое наше дело действительно должно быть отражением того, что содержится в нашем сердце, и того, что является нашим вероучением. Во время Джалсы Салана немусульманские гости, приезжающие из разных европейских стран, тоже возвращаются, находясь под сильным впечатлением от Джалсы. Более того, некоторые из них даже становятся послами общины и становятся ее проповедниками. В этом году на Джалсу Салана в Германии приехали делегации из следующих стран: Литва, Латвия, Македония, Босния, Албания, Румыния, Косово, Болгария, Казахстан, Мальта, Бельгия, Хорватия, Венгрия. И все эти делегации встречались со мной. Одна женщина, гостья из Литвы, являющаяся проект-менеджером отдела по юридическим и бухгалтерским услугам, сказала:
Принятие участия в Джалсе Салана является очень интересным опытом в моей жизни. По роду своей деятельности я часто встречаюсь с людьми из Пакистана, Ирана, Ирака и Дубая, являющимися последователями ислама. И мои друзья часто говорили мне, что эти люди являются верующими в ислам, а ислам является религией терроризма. Но после того, как я приняла участие в Джалсе Салана, я вынуждена сказать, что мусульмане являются очень хорошими людьми, и они помогают друг другу. И в эти дни Джалсы я чувствовала себя как дома. Поэтому, после возвращения, я постараюсь изменить мнение своих друзей относительно мусульман. Затем один гость, приехавший из Литвы по имени Чипайс, занимающий высокий пост, сказал: «Этот съезд является великим, и он раз и навсегда изменил мое представление об исламе. Раньше я не был знаком с общиной, и теперь я знаю, что члены общины являются очень гостеприимными и любящими людей. Мне очень понравились рукописные экземпляры Корана на выставке и то, что на этом съезде собрались люди из разных стран мира. Затем один молодой человек по имени Джайлиль, родом из Марокко и живущий в Бельгии, сказал: «Мой отец Абдуль-Кадыр поднес обет верности во время Джалсы Салана в Великобритании, и он привез меня сюда на Джалсу Салана в Германию. Я впервые принимаю участие в Джалсе. Будучи молодым человеком, я скажу всем своим молодым братьям, что все они обязательно должны принять участие в таких мероприятиях, потому что эта Джалса прибавила мне духовности и произвела на меня очень хорошее впечатление. Мы, молодые, когда мы идем по дороге, редко приветствуем друг друга саламом. Но здесь я вижу, что каждый человек приветствует другого саламом, и это производит очень большое впечатление. И я очень благодарен Всевышнему Аллаху за то, что Он даровал мне возможность принять участие в этой благословенной Джалсе. Вначале, как я только приехал сюда, я думал, как я смогу провести здесь 3 дня, чем я буду заниматься. Но когда я принял участие в разных программах Джалсы, я увидел такое братство и любовь, что не заметил, как быстро пролетели эти 3 дня. В 3-й день Джалсы я принимал участие в церемонии принесения обета верности. Затем еще один наш христианский друг по имени Тони из Македонии сказал: «Я являюсь журналистом, и раньше я уже принимал участие в Джалсе Салана в Германии и Великобритании. В прошлом году, когда я приехал на Джалсу Салана в Германии и увидел, какое большое количество людей приняло участие в таком большом собрании, это произвело на меня очень большое впечатление. Я увидел, что все было организовано прекрасным образом. И все люди вели себя очень хорошо и проявляли уважение друг к другу. Вначале я не мог понять, все это действительно происходит или мне только кажется. Мне показалось, что это какой-то сон. Эта Джалса является великим собранием людей. Затем, в августе я принял участие в Джалсе Салана в Великобритании. И теперь я во 2-й раз принимаю участие в Джалсе Салана в Германии. И теперь я твердо убежден в том, что все на Джалсе организовано совершенным образом. Мне уже 52 года, но я ни разу в жизни не видел такого хорошего организованного большого собрания. Я не увидел никаких недостатков в организации Джалсы ни здесь, ни в Великобритании. Обычно журналисты на все смотрят критическим взглядом, но это является красотой Ахмадията, что он везде видел только хорошее. Затем один немусульманин Ахмади по имени Синат, журналист, сказал: «На меня произвела сильное впечатление организация Джалсы Салана,
Когда я согласился принять участие в Джалсе Салана, я не предполагал, что она будет настолько успешной. Во время Джалсы Салана на меня произвели сильное впечатление многие вещи. Я впервые в жизни увидел такое большое собрание людей, где все люди являются настолько цивилизованными, и ни в одном лице я не видел проявления следов гнева и неприязни. И того, чтобы одни люди считали других низкими. Все люди относились ко мне прекрасным образом. Все выступления халифа произвели очень сильное впечатление на людей. Они проникли прямо в сердца людей. Я был очень удивлен уровнем чистоты. Например, туалеты всегда были чистыми, несмотря на то, что здесь было очень большое количество людей. И это произвело на меня сильное впечатление. Вместе со мной в Джалсе принял участие один мой друг, христианин, и с самого начала Джалса произвела очень сильное впечатление, и у него просто не было слов. А сейчас, когда я пишу о своих впечатлениях, мой друг читает книги об исламе и читает историю Ахмадията и слушает ту поэму, которую во время Джалсы декламировала община Македонии. Как я уже сказал, сама атмосфера Джалсы является молчаливым способом проповедования. Один наш друг по имени Адиль, доктор из Боснии, сказал: «Все мероприятия Джалсы являются уникальными». Будучи доктором, за последние 25 лет я принимал участие в различных мероприятиях в мире, но нигде я не видел такой организации и порядка. Ислам основан на порядке и дисциплине, и я видел это во время Джалсы. Один из гостей по имени господин Даниял сказал: «Эта Джалса является дарующей жизнь тысячам духовно мертвых людей. И я тоже являюсь одним из тех, кому еще раз дарована духовная жизнь благодаря участию в Джалсе. Хотя уже много лет являюсь членом общины, но до этого я никогда не ощущал такого духовного жара в сердце, которую я ощутил здесь. И мне еще раз была дарована духовная жизнь». Затем еще один наш друг из Боснии, господин Нури, сказал: «Я раньше слышал от людей о Джалсе, но сам не имел возможности принять в ней участие. В этом году я принял в ней участие, и после этого состояние моего сердца таково, что я не могу его объяснить. Мое внутреннее состояние полностью изменилось». Многие люди, приезжающие на Джалсу и принявшие в ней участие, не только смотрят на все, но и испытывают мусульман Ахмади. И они смотрят на некоторые вещи для того, чтобы найти в них какие-то недостатки. Один человек по имени Омар, который живет в Германии, сказал: «На самом деле я являюсь противником Ахмадията. Я приехал сюда для того, чтобы найти какие-то недостатки и затем распространять информацию об этом. Я оставил свой мобильный телефон на столе, но никто его не украл. Я внимательно проанализировал поведение людей и саму организацию Джалсы, но нигде я не видел никакого недостатка. И теперь я вынужден изменить свое мнение об этой общине». Хотя такое испытание никоим образом не является дозволенным, но у некоторых людей бывает намерение делать это. И теперь мы узнали, с какими намерениями приезжают некоторые люди, поэтому каждый мусульманин Ахмади должен быть во время Джалсы очень осторожным и внимательным. Один из гостей из Сирии по имени Али сказал: «Я познакомился с общиной посредством одного араба-мусульманина Ахмади. Я имел возможность принять участие в одном проповедническом мероприятии общины, где я многое узнал о вероучении общины. И в значительной мере я получил удовлетворение. После этого мероприятия я вместе со своей семьей имели возможность принять участие в Джалсе Салана в Германии.
И на нас произвела очень большое впечатление организация и духовная атмосфера, царившая на Джалсе. И я очень благодарен за ваше прекрасное гостеприимство и братство, ваше приветствие гостей и то, как вы жертвуете своим ночным сном ради гостей. Ахмадийская община, безусловно, является одной из мусульманских общин, и она представляет прекрасное учение ислама и показывает его красоту другим. Это является нашей обязанностью, чтобы мы размышляли над этой красотой, которая в нем скрыта, и показывать ее другим. Один человек, новообращенный из Румынии, по имени Флориан, сказал: «На меня произвела очень сильное впечатление вся организация Джалсы. Все было организовано совершенным образом. Ни о чем нельзя сказать, что в нем был какой-то недостаток или слабость. Для такого большого собрания невозможна такая высокая организация без большого труда, жертвенности и досрочного планирования. Улыбающиеся маленькие дети, напоив кого-то водой, так радуются, словно они нашли какую-то свою потерянную вещь. Одним словом, каждый волонтер с полным вниманием несет свое служение и наполнен любовью к гостям. Я являюсь новообращенным мусульманином Ахмади, и я впервые принял участие в Джалсе Салана. И с самого своего прилета в аэропорт и до окончания Джалсы я получил урок, что на практике надо служить людям с любовью и улыбкой на лице. Затем он принял участие в церемонии баята, принесения присяги, и он поделился своими впечатлениями об этом. Во время баята я ощущал такую волну радости и такие удивительные чувства, о которых невозможно рассказать словами. Во время баята мое сердце ощущало совершенно особое чувство, и в это время по моему телу побежали мурашки. В это время мне показалось, что это место словно стало магнитом, и все испытывали сильное притяжение к нему. Эта джалса была для меня словно сон. Затем один друг из Косово по имени Байрон сказал: «Я слышал от многих людей о джалсе, но я очень благодарен Богу за то, что теперь я лично принял в ней участие и сам стал свидетелем всего этого». Я увидел здесь сильную организацию, порядок, дисциплину и прекрасную нравственность общины. Затем, во время встречи со мной, он задал вопрос: в чем секрет силы общины? Я ответил ему: эта община создана не каким-то человеком, более того, она создана согласно пророчеству святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и согласно обещанию Всевышнего Аллаха, в котором сказано, что наступит такое время, когда прибудет обетованный Мессия мир ему, и он создаст общину, так что эта община создана Богом. Поэтому вы и видите такие вещи. Да, эта община создана Всевышним Аллахом, которую Он создал посредством обетованного Мессии, мир ему. И Аллах объединил членов общины и Ахмадийский халифат в единую цепочку. И Он установил такую систему, которая под сенью милости Всевышнего Аллаха растет и развивается. Если бы эта система была создана человеком, то она была бы давно разрушена. Если посмотреть на те усилия, которые были предприняты для этого различными путями за последние 125 лет. Из Болгарии тоже приехала большая делегация в количестве 76 человек, среди которых было 25 членов общины и все остальные не мусульмане Ахмади. Среди них были врачи, бизнесмены, высокие армейские чины в отставке, а также преподаватели и другие интеллектуалы. Одна женщина из числа гостей по имени Магда сказала: «В разные европейские страны приезжает очень много беженцев, и местные люди проявляют к ним неприязнь.
И из-за этого там возникла ситуация беспокойства. Но то, чему вы наставляете в этой связи, создает спокойствие сердцам, и в этом и лежит решение всех проблем, вызывающих беспокойство. То, что все это производит на немусульман Ахмади такое впечатление, требует от нас, чтобы мы еще больше осознали свои обязанности, и это должно проявляться посредством каждого нашего практического дела. Затем один из наших уважаемых гостей, господин Соянов, сказал: «Я впервые принял участие в джалсе, и я внимательно изучил все выступления джалсы, и что-то получил от каждого из них. Особенно большое впечатление на меня произвело обращение халифа времени к женщинам. Он представил ту прекрасную картину ислама, которая очень необходима в наше время. Затем приехала делегация из Мальты, и один ее представитель, доктор родом из Нигерии, который уже давно переехал на Мальту, сказал: «Много лет назад я прошел 6-месячный курс, чтобы изучать ислам. И после этого я понял, что ислам и является тем местом, куда я могу прийти. Но нехорошие поступки некоторых мусульман ставят пятно на этот прекрасный образ ислама. Но Ахмадийская община является единственной мусульманской организацией, которая рассказывает о прекрасном образе ислама и сама действует согласно ему. Если все мусульмане начнут верить в то представление о джихаде, которое дает Ахмадийская община, то весь мир станет обитателем мира и спокойствия. И повсюду будут развивать любовь и братство». Затем он сказал, что Ахмадийская община верит, что Бог является владыкой всех миров, а не говорит, что только мусульмане имеют право на Всевышнего Аллаха. И это еще больше приблизило меня к Ахмадийской мусульманской общине. Те люди, которые утверждают, что раньше Всевышний Бог даровал откровение и общался с людьми, а сегодня Он не общается с ними, ошибаются. Ахмадийская община говорит правду, и она права в том, что сегодня Всевышний Бог тоже общается со своими слугами. Затем он сказал: «Я приехал сюда для того, чтобы получить ответы на свои вопросы, и, приняв участие в джалсе и услышав выступление халифа времени, и особенно его обращение к немусульманам во второй день джалсы, я могу сказать, что я получил ответы на свои вопросы». Затем он сказал: «О том толковании джихада, которое дает Ахмадийская община, надо написать книгу и дать ее почитать мусульманам». И он сказал: «Теперь я буду проповедовать ахмадийский ислам жителям Мальты, и я скажу им, что истинным исламом является тот ислам, который представляет Ахмадият. И этот ислам является благой вестью мира и спокойствия. Теперь мы будем распространять это благовестие Ахмадийской общины по всей стране». 3 христианские женщины из Мальты тоже приняли участие в джалсе. Они сказали местному миссионеру общины, что второй день джалсы они провели в женском зале. И они сказали: «То, что вы предоставили нам возможность провести день в женском зале, дало нам большое наслаждение. И мы чувствовали себя там более комфортно и легко. Находясь среди женщин, мы ощущали большую свободу и уверенность, и мы хотим оставшееся время джалсы провести среди женщин». В этом содержится урок для тех девочек-мусульманок Ахмади, которые считают, говорят или находятся под влиянием тех людей, которые говорят, что не должно быть никакого разделения между мужчинами и женщинами, и они не должны сидеть отдельно. Потому что говорящие это люди отравили сознание многих молодых людей и девушек. Один юрист из Латвии по имени Арвард сказал:
я имел возможность впервые принять участие в джалсе. До джалсы у меня было мало информации об общине, но в эти дни джалсы я имел возможность многое узнать об исламе. В своей жизни я не видел более любящих, служащих и помогающих людям людей, чем вы. Участие в джалсе является для меня поводом для гордости. И когда я вернусь, я заново подумаю о своей жизни. Затем одна наша гостья по имени Тина сказала: во время джалсы Салана в Германии я слышала обращение халифа к женщинам на тему права женщин и благодеяний Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, к женщинам. Оно произвело на меня очень сильное впечатление, на меня произвело очень хорошее впечатление то, что ислам говорит о положении женщины в исламе. Теперь я могу сказать, какое важное место занимает женщина в исламе. Она сказала: я была очень рада, услышав это обращение к женщинам. И я была удивлена тем, каким прекрасным образом ислам повелел соблюдать равные права для мужчин и женщин. И как ислам объяснил права женщин и мужчин. Данное обращение на эту тему во много раз увеличило мое знание. Один неахмадийский гость, родом из Сенегала, живущий в Бельгии, сказал: я имел возможность принимать участие во многих собраниях и мероприятиях мусульман. Но такую организацию и дисциплину, которую я видел здесь, я не видел больше нигде. Рассказывая об одном случае, он сказал: один человек упал со стула, и все волонтеры, находящиеся в зале, сразу побежали к нему, чтобы помочь ему, словно он был там самым уважаемым человеком. Увидев это, я подумал, что здесь всем оказывается одинаковое уважение и ко всем относятся одинаково. Проявление такой любви и братства в наше время является для меня доказательством того, что именно это является обновлением религии ислам. Только ахмадийская община в наше время действительно следует исламскому учению. Затем он сказал: я хочу засвидетельствовать также относительно еще одной вещи. В наше время в большинстве европейских стран на таких массовых мероприятиях и собраниях бывает очень много полицейских. Но здесь в течение этих 3 дней, несмотря на то, что здесь собралось около 40 тысяч людей, не было никакого рода беспорядка и не было ни одного инцидента, хотя не было видно полицейских этой страны. Это подтверждает то, что Ахмадият правильным образом понял исламское учение и следует ему, из-за чего атмосфера джалсы является очень мирной и спокойной. Одна женщина, приехавшая из Литвы, сказала: у меня на родине есть поговорка: учитесь, учитесь и учитесь. В эти дни я многое узнала об исламе, и я поняла, что ислам обращает особое внимание на выполнение людьми своих обязанностей по отношению к людям. Когда я вернусь, я донесу весть Ахмадията до других людей. Я также выражаю вам благодарность за то, что после этой джалсы я ощутила в себе очень большие изменения. Я желаю вам всего самого доброго и надеюсь, что я еще раз приеду на джалсу. Затем еще один гость, мистер Аральда, бухгалтер по профессии, сказал: джалса Салана создала в моем сердце любовь к мусульманам, и я понял, что мусульмане хотят мира, а не войны. Даиш не представляет истинную картину ислама. То, что они делают только ради своих личных интересов. Затем один новообращенный наш друг по имени Надим рассказал о хорошей нравственности, царившей на джалсе. Я уже упомянул о том, что каждый мусульманин Ахмади должен проявлять хорошую нравственность не только по отношению к немусульманам или новообращенным, но и по отношению друг к другу. Они должны проявлять любовь и милосердие и закончить все ссоры между собой. Об этом я также говорил на джалсе Салана в Великобритании. Этот человек также сказал: это 3-я джалса, в которой я принял участие. 2 месяца назад я приехал в Германию, чтобы найти работу. И однажды я хотел приехать в мечеть Байтуль-Субух, чтобы совершить в ней намаз. Я приехал туда на такси, и случайно таксистом оказался ахмадийский брат. Этот ахмадийский брат
обнял меня с такой любовью, что подобного примера нигде невозможно найти. И я понял, что это является примером проявления той любви, которую Хазрат Обетованный Мессия мир ему хотел видеть в своих последователях. Как я уже сказал, по милости Всевышнего Аллаха, такие же впечатления есть у многих других людей. И милостью Аллаха к нам является то, что Он скрывает наши недостатки, и джалса в целом производит очень хорошее впечатление на людей. Но при этом некоторые люди обратили наше внимание и указали на некоторые наши недостатки и слабые места. Некоторые из гостей сказали, что в этот раз наушники для прослушивания переводов были не такими удобными, как раньше, и их можно заменить более лучшими. Иногда во время прослушивания перевода были слышны посторонние шумы, и на него накладывались другие переводы. Я сам тоже имею такой опыт, когда я слушал перевод на урду выступлений некоторых немецких гостей. Я слышал, что на перевод урду снова и снова накладывались другие переводы. Так что организаторы джалсы должны обратить на это особое внимание, и не надо экономить деньги на это. Более того, это должно быть организовано на хорошем уровне. Одна женщина из Македонии, делясь своими впечатлениями, сказала: «Хотя я не считаю это настолько важным, чтобы рассказывать об этом, но все-таки я расскажу об этом. Нам была предоставлена такая пища, к которой мы не привыкли, из-за чего у некоторых людей были некоторые проблемы». Затем еще одна женщина сказала: «В нашей пище были специи, из-за чего мы не могли ее употреблять, и это было трудно для нас». Для иностранных гостей нужно организовать отдельную пищу, и это является обязанностью организаторов джалсы. Сейчас, пока они приезжают не в таком большом количестве, организовать это не так трудно. Организаторы приготовили пасту и думали, что все иностранные гости могут употреблять ее. Хотя не все иностранные гости любят ее. Люди, приехавшие из некоторых стран, любят суп или такого рода жидкую пищу. Через местных миссионеров можно узнать о предпочтениях в пище людей, приезжающих из разных стран. И это не трудно, и можно для них готовить то, что им нравится. На это надо обращать особое внимание. Я узнал еще об одной вещи. В то место, где гости-женщины принимали пищу, в большом количестве приходили женщины, мусульманки и ахмади. Наши женщины должны обратить на это внимание, и сама женская организация должна позаботиться о том, что наши девушки и женщины не должны питаться в том месте, которое организовано для иностранных гостей джалсы. И они должны питаться там, где для них организованы места приема пищи. И таким образом волонтерам будет легко заботиться о гостях, а им принимать пищу. Затем одна женщина задала мне вопрос, и мне стало ясно, с какой целью она его задала и что она хотела этим сказать. Она сказала: внешний вид некоторых женщин даже во время молитвы был неподобающим. Например, их голова не бывает полностью покрыта, и видны их волосы. Она сделала правильное замечание. Голова должна быть покрыта должным образом. И надо быть внимательными к этому. Некоторые женщины, тоже видя жалобы и с просьбой о молитве, написали мне письма относительно женщин с детьми и сказали: в следующем году, возможно, это будет организовано лучшим образом. И женщинам с маленькими детьми предоставят отдельное помещение, потому что из-за сильного шума невозможно слушать выступления. Затем некоторые люди обратили мое внимание и сообщили мне о том, что когда девушкам вручались дипломы, МТА стала показывать их крупным планом, тогда, как я уже сказал, чтобы их показывали издалека, их лица не должны показывать крупным планом. Во-первых, на каждой девушке должен быть хиджаб, надетый должным образом. Если это не так, то МТА должен озаботиться этим. Если на МТА есть новые девушки-волонтеры, и им никто не рассказал об этом, то в будущем МТА должен обратить на это внимание
и соблюдать соответствующий порядок. Есть еще некоторые замечания относительно хиджаба, но об этом я напишу президентам женских организаций. И здесь рассказывать об этом нет никакой необходимости. В дни джалсы, если с одной стороны мы получаем много благословения Аллаха и имеем возможность получать воспитание и воспитывать других людей, то с другой стороны мы должны следить за своими недостатками. Я не считаю необходимым каждый раз рассказывать о недостатках или указывать на них. Но это точно, что бывают слабости и недостатки. И никакая организация не может быть совершенной. С другой стороны, наши организаторы джалсы должны проанализировать себя и посмотреть на свои слабости и недостатки критическим взглядом, и они должны искать те места, где они проявили слабость. Я уже неоднократно говорил о красной тетради, в которой они должны написать о своих недостатках и ошибках, чтобы в будущем исправить их. И таким образом может улучшиться наша система. Обязанностью главного ответственного лица Джалсы Салана является организовать собрание всех отделений Джалсы Салана и сказать им, чтобы они пришли с записанными в письменном виде всеми недостатками своих отделений. Все те недостатки, которые они увидели, они должны записать для того, чтобы посоветоваться между собой и найти наилучшие способы для решения этих проблем, чтобы в следующем году исправить их. Если они получили какие-то замечания со стороны людей, и это заслуживает нашего внимания, то это надо немедленно принять с открытым сердцем и затем приложить все усилия, чтобы исключить эту жалобу и составить прочный план для исправления этого в будущем. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. В течение этого визита я имел возможность открыть новые мечети и положить первый камень в основание новых мечетей. Такие мероприятия тоже являются способом проповедования. На них приезжают гости, не являющиеся мусульманами, и они получают достоверную информацию об исламе и с удивлением говорят, что до этого они никогда не видели этого аспекта ислама и никто не показывал им его. Сейчас я расскажу вам о некоторых впечатлениях некоторых гостей. Во время открытия одной мечети один испанский христианин сказал: «Мой сын несколько лет назад стал мусульманином Ахмади. Это сильно беспокоило меня, потому что я являюсь католиком. Я очень сильно придерживаюсь своей религии. И мне было очень жаль, что мой сын ушел в ислам, поскольку я считал ислам религией, приносящей вред. Но как бы то ни было, сегодня я увидел вашего халифа и услышал его слова, я ощутил истинный мир. Теперь я ощущаю спокойствие из-за того, что мой сын находится в очень хорошем месте». А затем еще одна гостья, уважаемая Кирола, сказала: «Мне очень не понравилось и очень жаль, что вашему халифу пришлось снова и снова говорить о том, что ислам является религией мира. Но все-таки я понимаю, что в наше время в мире сейчас развернута пропаганда против ислама. И об исламе распространяет многие неправильные вещи. Поэтому крайне необходимо доносить до людей правильную информацию об исламе. Халиф общины очень тонко рассказал о том, что ислам является религией, распространяющей мир. И он рассказал об этом таким образом, что никто не может его опровергнуть. Да, это является очень простым посланием о том, что каждый должен обнять другого, и люди должны жить в любви и нежности между собой. У меня нет никакой жалобы относительно Ахмадийской мечети, но мне очень жаль, что в то время как мечеть и церковь занимают одинаковое положение, и то, и другое является местом поклонения Богу, почему церковь получает разрешение на строительство в центре города, а мечеть только за городом? И молящимся приходится ехать далеко, чтобы молиться в мечети. Почему городской совет не разрешает строить мечеть в городе?
Теперь некоторые из числа тех людей, которые раньше были противниками строительства мечетей, сами стали выступать против этого из-за тех мероприятий, которые проводятся во время открытия мечетей, и они начали говорить, что наши мечети тоже должны строиться в городах. Мэр одного города сказал: «Я гордился тем, что я знаю вашу общину, но сегодня я еще больше узнал об исламе и особенно о том, что вы оказываете помощь людям по всему миру, будучи наполненными чувством исламского сострадания». Хазур поясняет: он узнал об этом из моих выступлений. Затем он сказал: «Я был рад услышать, что ислам содержит в себе учение о том, чтобы охранять также и церковь, и места поклонения последователей других религий». Затем еще один из гостей по имени Стефан сказал: «Это событие было удивительным для меня и совсем отличалось от того, что ожидал. Более того, это было совсем противоположным и было наполнено очень мирной атмосферой, в которой халиф времени говорил о необходимости выполнения своих обязанностей по отношению к другим людям и соблюдению их прав и любить других. Сегодня я изучил основные правила ислама, и мне очень понравилось, когда халиф сказал, что мы должны сконцентрироваться на своих хороших качествах и должны стараться не обращать внимания на недостатки и слабости друг друга. Еще мне очень понравилось, когда он рассказал об истории переселения Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, из своего дома, но несмотря на это, его притеснения продолжались. Мне показалось, что он словно открыл книгу секретов ислама, о которой никто не знал. Затем еще одна гостья сказала: «Я слышала послания и выступления халифа. Я раньше никогда не слышала такого прекрасного учения о соседях. Если каждый человек начнет выполнять свои обязанности так, как сказал халиф, то этот мир станет обителью безопасности». Затем он сказал, что вместо того, чтобы требовать соблюдения своих прав, надо выполнять свои обязанности по отношению к другим. И такое учение, безусловно, может стать учением мира и безопасности. Во время церемонии открытия этой мечети глава этого округа сказал в своем выступлении: «Из-за того, что мусульмане Ахмади говорят, что мужчины не должны жать руки женщинам, не может быть интеграции. Это означает, что вы не можете интегрироваться в наше общество до тех пор, пока наши женщины не будут жать руки ваших мужчин, и наши мужчины не будут жать руки ваших женщин». После этого в своем коротком выступлении я ответил ему. И затем та же самая женщина, которая пришла с главой округа, прокомментировала мои слова и сказала: «Я очень рада тому, что халиф сказал относительно рукопожатия. Это не обязательно, чтобы каждый присутствующий в этом зале согласился со словами халифа, но лично я полностью соглашаюсь с его словами. Мы должны уважать и хвалить хорошие качества других людей. Я сегодня научилась у вашего халифа тому, что для интеграции необходимо взаимопонимание двух сторон. Я знаю, что мусульмане не употребляют свинину, и если я приглашу их к себе в дом, то я не буду готовить для них свинину. Это является основной вещью. Также, если мусульманские мужчины не хотят пожимать мою руку, то зачем я должна насильно принуждать их к этому?» Затем один немец сказал: «Я был очень рад услышать то, как подробно ваш халиф объяснил тему о рукопожатии мужчин и женщин. И слышать его выступление было для меня большой честью. Опровергнуть его доводы, которые он представил, невозможно. Для нашего общества не является какой-то обыкновенной вещью, что мужчины не пожимают руку женщинам. Но халиф правильно сказал: в толерантном и любящем мир обществе мы должны заботиться о вероучениях друг друга.
Затем, из-за той женщины, которая пришла вместе с главой округа, ему пришлось сказать: женщины должны пожимать руки женщинам. И эта женщина была на церемонии закладки камня в основании мечети, и она также была на церемонии открытия мечети в прошлом году. Она сказала: «Вначале я очень сильно разгневалась из-за того, что мужчины не пожимали мне руку, потому что ее заранее предупредили о том, что я не буду пожимать ей руку. Но как бы то ни было, она сказала: я была очень рада, что халиф ответил на все вопросы, которые задал глава округа мистер Гамки. В прошлом году, когда я получила приглашение, на нем было написано, что мусульмане Ахмади не пожимают руку женщинам. Прочитав это, я ощутила очень сильную боль. Но поскольку халиф времени подробно объяснил это, если бы до того, как мне отправили это приглашение, мне рассказали об этом, то я сразу поняла бы это. Хотя я верю в то, что мужчины и женщины могут пожимать руки друг друга, но после выступления халифа мое мнение изменилось, и я согласна с тем, что мы не должны насильно заставлять других следовать нашим обычаям, а заботиться о вероучении, мнении и других. Так что, во-первых, надо помнить о том, что когда мы разговариваем с другими людьми о своей вере и своих обычаях, нам следует говорить с большой мудростью. Во-первых, чтобы до них дошло наше послание, а во-вторых, чтобы их чувства не пострадали. Например, эта женщина, которая является представительницей церкви, о которой я рассказал, правильно сказала, что не надо было писать ей письмо о том, что мы не пожимаем руки женщинам, и когда вы придете, то даже не пытайтесь пожать руки мужчинам. Мы приглашаем вас на церемонию закладки первого камня в основании мечети, но не смейте протягивать руку для рукопожатия. Этого совсем не надо было писать. Если у вас есть какие-то сомнения относительно того, что она будет так делать, то не следует ее приглашать. И затем ее же пригласили на церемонию открытия мечети. Но хорошо, что глава округа сам еще раз подняла этот вопрос. Я получил возможность до какой-то степени подробно рассказать об этом. Я сказал то, что я хотел сказать, ничего не скрывая. Но я говорил об этом с мудростью. И я думал, что глава округа, возможно, тоже не ожидал такого ясного ответа. Но он был рад тому, что я ответил на его вопрос. И он также сказал, что я очень хорошим образом опроверг все его аргументы очень хорошими доводами. Так что мы не должны заставлять кого-то соглашаться с нами, но мы не должны также отступать от нашего вероучения. Нам нет никакой необходимости стесняться чего-то, связанного с нашей религией. Потому что учение ислама является таким великим учением, что никакой молодой человек или девушка, мужчина или женщина не должны иметь каких-либо комплексов относительно своей религии. Если мы хотим, чтобы мир пришел под знамя ислама, мы должны показывать свой личный пример в каждом деле, и также мы должны проявлять мужество. Эта женщина, о которой я только что упомянул, в приглашении которой было написано, что мы не пожимаем руки женщинам, услышав мои слова, кроме того, о чем я уже рассказал, также сказала: я в течение целого года испытывала очень сильную боль, потому что мне показалось, что меня оскорбили. И после церемонии закладки первого камня в основании мечети я вернулась с тяжелым сердцем. И сегодня я тоже пришла, испытывая беспокойство, но, услышав ваши слова, теперь я возвращаюсь с улыбкой на лице. Это является вашим правом – пожимать или не пожимать руки женщинам. Многие из присутствующих людей выразили свое мнение, сказав, что только теперь они поняли, что такое истинная интеграция, и также мы поняли, что такое истинный халифат. И один человек сказал такую вещь, которая для всех вас, и мужчин, и женщин, является очень важной. Этот молодой человек сказал: ваш халиф пожилой человек, и кроме этого он является халифом. Возможно, что в этой связи он полностью следует своему учению. Но на самом деле все это будет ясно тогда, когда мы увидим,
Как будут поступать ваши молодые мужчины и женщины? Следуют ли они этому исламскому учению или нет? И, следуя этому исламскому учению, пожимают ли мужчины руку женщинам или нет? И женщины, пожимают ли они руку мужчинам или нет? И спасают ли себя от этого ваши мужчины и женщины или нет? Он сказал: когда я увижу, что молодые девушки и юноши следуют этому вероучению, тогда я поверю, что вы действительно следуете своему вероучению. То, что сказал этот молодой человек, является очень большим вызовом для каждого молодого мусульманина Ахмади мужчины. Это для каждой молодой девушки Ахмади. Теперь это является вашей обязанностью, чтобы, не испытывая никакого рода комплекса, соблюдая все, даже самые маленькие нюансы своего вероучения, вы сообщили этим людям, что даже приехав в Европу, у нас нет ни малейшего сомнения относительно величия и достоинства исламского учения. Такие девушки должны заботиться о своей одежде и хиджабе, они должны заботиться о своей скромности и чести и не позволить им пострадать. Женская организация должна уделить этому особое внимание, и также молодежная организация должна обратить особое внимание на воспитание молодежи. И также взрослые члены общины тоже не должны пренебрегать исполнением своих обязанностей. Все организации и системы общины, изучив все недостатки членов общины, должны составить свои программы по воспитанию и приложить усилия для достижения наилучшего результата. Теперь на вас стали смотреть другие люди, и они будут смотреть, как вы действуете на практике. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность сделать это. Я также хочу сообщить о том, что средства массовой информации распространили в новостях более 80 сообщений о джалсе и других важных мероприятиях общины. Говорят, что общее количество людей, которые слышали и смотрели эти новости, достигло 72 миллионов человек. Во время джалсы 5 ТВ-каналов сообщили в новостях информацию о джалсе. Среди них есть 1 радиоканал, 3 газеты, 2 новостных агентства. И кроме этого, также много других газет. А что касается ТВ-каналов, то это такие каналы, как SWR-TV, Bedan TV, RTL TV, ZDF TV. А также многие газеты в новостях разместили информацию об этом. Хазур спросил: молитву мы совершим в другом зале? Ему ответили: да, Хузур. Поскольку хутбу я прочитал в этом зале, а молитву я возглавлю в другом месте, у входа в это здание, поэтому мы все должны подождать здесь, пока я дойду туда и возглавлю молитву, и затем присоединитесь ко мне. В прошлый раз, когда я приехал сюда в прошлом году, организация Ансарулла, членов общины старше 40 лет, и Ладжна женской организации купили одно место и назвали его Байтуль Афият. И там есть один большой открытый зал. Но в этот раз, по причине каких-то вопросов, которые поднял местный совет и которые пока не решены, мы не получили разрешения на совершение там молитвы. И по этой причине женщинам сказали не приезжать на пятничную молитву. Хотя уже прошло достаточно много времени, и эти организации должны уже были решить все эти вопросы и сделать это здание пригодным для совершения молитвы. Вероятно, эти организации думали, что сам городской совет придет к ним и будет умолять их завершить все их дела. Но такого не будет. Вы сами должны быстро завершить все свои дела. Также, если есть необходимость, в этом деле им должны оказать незамедлительную помощь глава общины и отделение по недвижимости. Не должно быть такого, чтобы еще несколько следующих лет вы сидели и ждали, чтобы сам городской совет пришел к вам и просил вас сделать все необходимое для использования своего помещения. Прекратите проявлять лень и выполните все необходимые требования для его использования.
सेक्शन में जाके नमाज़ पढ़ाऊँगा, आप लोग यहीं इंतज़ार करें जब तक मैं वहाँ जाता नहीं और नमाज़ शुरू नहीं होती, आराम से बैठें और फिर नमाज में शामिल हों। पिछली दफ़ा जब मैं यहाँ आया था तो जो लजना और अंसारुल्लाह ने जगह ख़रीदी है, बैतुल आफियत उसका नाम रखा है, वहाँ खुला हॉल था, जगह मिल गई थी। लेकिन इस दफ़ा कौंसिल की तरफ से बाज़ इतराज़ात की वजह से जो अभी तक हल नहीं किए गए, वहाँ नमाज़ पढ़ने की जगह नहीं मिली। इसकी वजह से आज औरतों को भी यहाँ जुम्मा पढ़ने आने के लिए रोका गया है और सिर्फ मर्द हज़रात आए हुए हैं। हालांकि इतना अरसा हो गया है, लजना का और अंसारुल्लाह का काम था, जब इमारत ख़रीदी थी तो उसकी कानूनी जो तकाज़े थे उनको भी पूरे करते और जल्द से जल्द उस इमारत को काबिल इस्तेमाल बनाते। पता नहीं लजना भी और इंसार शायद इस मामले में बैठे रहे कि कौंसिल हमारे पास आएगी, खुद हाथ जोड़ के कहेगी कि अपने काम कर लो। ये नहीं होगा। आप लोगों को अपने काम के लिए फौरी तौर पे कदम उठाना चाहिए। इसी तरह अगर अमीर साहब और जदाद का महकमा इसमें इन्वॉल्व है, शोबा जदाद, तो उनको भी चाहिए कि फ़ौरन मदद करें इनकी। ये ना हो कि आइंदा कई साल इसी बात पे बैठे रहें कि खुद कौंसिल हमें दरख्वास्त करे कि हम अपनी जगह को इस्तेमाल कर लें। अब इन सुस्तियों को छोड़ें और जो आपके तकाज़े हैं काम करने के, उनको पूरा करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादुल्लाह रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर। اللهم صل